Всем привет! Сегодня у нас Gazelle Next с двигателем Cummins 2.8. Стуканул двигатель. Будем разбирать, находить причину стука, а также ремонтировать. Все это буду показывать за максимально короткое время. Итак, поехали. При заведенном двигателе заснять стук на видео не смог, поэтому давайте попробуем на месте послушать, покрутив коленвал. Заранее посмотрел с помощью эндоскопа, это был стук в 4-м цилиндре. Проверяем форсунки охлаждения поршня. Коленвал в отличном состоянии. Кстати, отдельное спасибо моему подписчику Тагиру из Дагестана, так как он очень давно занимается с двигателями Cummins, поэтому некоторые советы я брал у него. Например, как можно определить именно какой цилиндр стучит или перегретый. Например, на Cummins 2.8 нижняя левая сторона гильзы у нас сухая. Если краска потемнела, значит перегрев именно в этом цилиндре. Блок отправляется на гильзовку, после будем собирать двигатель. Гильзовку сделали нижним упором. Установили оригинальный поршень и поршневые кольца.
Давай, заводи. Итак, на этом на сегодня все. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте подписаться на канал. Всем до скорой встречи, до нового видео.